Моего чемпиона зовут Галио. Это такое здоровое каменное существо, которое пребывает в гибернации и как-то просыпается от битвы к битве периодически. Когда ты в игре, у тебя обычно гораздо больше развязаны руки по отношению к созданию характера. И у тебя воли гораздо больше. Если сравнивать с танцем, то это вот в первом случае кино. Это когда тебе нарисовали точки на полу, и твои ноги должны быть только там. И точки в пространстве. А так танцуй как хочешь. Только у тебя есть вот и из этих рамок нельзя выйти. А в случае с игрой у тебя этот пол без меток. Танцуй как хочешь. В этом смысле игры гораздо интереснее. И почему-то я всегда оказываюсь в центре событий. При работе над Лего Легенд мне особенно нравится все. Главным образом мне нравится комьюнити. Мне нравится, что существует такая вселенная, которая живет по своим законам, в которой есть какие-то свои правила, какие-то свои герои, какие-то свои события. Вселенная, которая вовлекает в себя там сотни тысяч, миллионы человек по миру. Хотел бы я, чтобы мне свояли друга. Никаких специфических ролей нету, роли которых хочется сыграть, потому что они, если вы обратите внимание, каждый раз они разные. В случае с артистами, кто озвучивает компьютерные игры, никогда не знаешь, чего нарисует в следующем месяце. Это может быть весьма странное существо. И его озвучить будет здорово, и ты такое существо никогда не видел до. Тем, кстати, интереснее, потому что, когда мы к вопросу о фильмах и об играх, потому что мы создаем персонажей. Те, кто работает на любом языке за кадром, те, кто делает это на английском языке, на французском, на русском, персонажа ты создаешь. И поэтому какого персонажа дадут через год, такого и озвучим, такого и создадим. Знаю, это совершенно нечестно. Но я же не просил создавать меня таким могучим.